Сегодня мы поговорим о том, как снизить риск болезни Альцгеймера с комментарием врача-диетолога. Эта тема очень важна для каждого человека, независимо от возраста и пола. Для начала подпишись на канал, нажми на колокольчик и в конце поставь лайк, так больше людей увидит это видео. Спасибо, друзья, за вашу поддержку и спонсорство. Наша команда очень вам благодарна. Все варианты помощи в описании. Ну тогда начнем. Болезнь Альцгеймера – это самый распространенный тип деменции. К сожалению, в настоящее время болезнь Альцгеймера неизлечима. Поэтому научное сообщество активно изучает, как снизить риск развития этого заболевания. Что повышает риск болезни Альцгеймера? Есть факторы, на которые мы можем влиять, а есть те, на которые не можем, например, пол, возраст, семейная история. Немного подробнее. Во-первых, гены. В 1% случаев гены неизбежно определяют, будет ли у вас болезнь Альцгеймера. В остальных 99% гены обычно повышают шансы развития этой болезни, но развитию может способствовать множество факторов, таких как воспаление в мозге, высокое давление и образ жизни. Во-вторых, те же состояния, которые вредят сердцу и сосудам, также повышают риск развития болезни Альцгеймера, особенно гипертония, диабет, большой лишний вес, курение. К счастью, на эти факторы мы можем оказывать большое влияние. Как снизить риск болезни Альцгеймера с помощью питания? Все факты только научно доказаны. Первое. Ешьте больше источников флавоноидов каждый день. Флавоноиды являются мощными антиоксидантами, которые могут защищать мозг, снижая окислительный стресс и воспаление. Они содержатся в большом количестве в ягодах, фруктах и цветных овощах. Позитивное влияние флавоноидов определили ученые Гарварда. Второе. Ешьте рыбу каждую неделю, в идеале 2 раза в неделю. Третье. В целом измените свое питание. Здоровое питание с акцентом на продукты, которые защищают мозг. Орехи, много зелени, овощи, фрукты, минимум добавленного сахара, рафинированных углеводов может снизить риск болезни Альцгеймера. В известном исследовании от 2015 года снизился риск на 53%. Даже у тех, кто не строго придерживался этого питания, произошло снижение риска на 35%. Отдельно добавлю еще научные исследования об эффективности особого здорового питания с акцентом на здоровье мозга с целью снижения риска болезни Альцгеймера и когнитивных способностей. Четвертое. Кстати, ученые Гарварда опубликовали новое исследование о том, что здоровое питание с акцентом на листовую зелень и ягоды может значительно снизить риск деменции. В нем речь не только о болезни Альцгеймера, а в целом о деменции. Но это очень качественное исследование, которое я решила выделить. Пятое. Для здоровья мозга особый акцент в питании важно сделать на рыбу, листовую зелень, овощи, фрукты, ягоды, а также орехи, цельные злаки, бобовое и оливковое масло. Шестое. Образ жизни тоже важен. Здоровое питание, много фруктов и овощей. И образ жизни, уменьшение потребляемого алкоголя и табака, не иметь лишний вес, ходить пешком минимум 5 раз в неделю по 30 минут и высыпаться, были связаны со снижением риска деменции почти на 50%, а также на 30% даже у тех, у кого есть семейная предрасположенность к деменции, что нашло подтверждение в исследовании 2021 года. Это исследование было представлено на профессиональной конференции от American Heart Association учеными в неврологии и эпидемиологии. Я так воодушевлена, что сейчас активно изучают снижение риска деменции. Мы пока в начале пути в этом направлении, но с каждым годом появляется больше данных о том, что мы можем поддерживать здоровье мозга и предотвратить деменцию, придерживаясь здорового питания и образа жизни, а также сохраняя здоровье наших сосудов. Отправьте этот пост своим близким. Это очень важно. Изменения в мозге, связанные с болезнью Альцгеймера, могут начаться за 20 и более лет до появления симптомов. Поэтому важно изменить образ жизни для профилактики и замедления прогрессирования болезни Альцгеймера. Начните это делать сегодня. Пожалуйста, ознакомьтесь с научными достижениями и постарайтесь их придерживаться. Еще больше информации вы можете найти на нашем канале по различным медицинским направлениям и советами практикующих врачей, которые могут вам быть полезны. Обращайтесь за помощью к грамотному специалисту и никакого самолечения. На этом все. Здоровья и удачи вам, друзья!